Доброго времени суток! 25-й день нашего автопробега «Восточный ветер». И мы в сердце Алтайского края, в городе Барнаул. Здесь мы планируем встретиться с президентом благотворительного фонда имени Наташи Едыкиной, с Оксаной Николаевной Едыкиной. Я Оксана Едыкина, президент благотворительного фонда поддержки детей, пострадавших ДТП имени Наташи Едыкиной. Фонду нашему в этом году будет 3 года. Фонд я открывала к дню рождения Наташи. У Наташи день рождения 16 августа было бы. Но так случилось, что, будучи 7-летней девочкой, оканчивая 1 класс, Наташа попала в аварию. Наташа попала в аварию, было удалено левое полушарие. Она 56 суток находилась в коме. Ну, после чего травма у нее, конечно, была несоизмеримая с жизнью, как мы не молились, как врачи не боролись за ее жизнь, но, к сожалению, Наташа ушла. Наташа ушла и ушла на вознесение Христа. Может быть, поэтому наша деятельность еще очень во многом связана и с епархией нас поддерживает, и как бы большую поддержку у нас епископ оказывает фонду. И когда я проснулась с этим, что я поняла, что тот багаж знаний, который я получила в связи с Наташиной трагедией, уходом, я не имею права его держать в себе. С чего начал работу фонд? Когда я думала, с чего начать работу, благотворительный концерт это одно, да, как бы сбор пожертвований это там как бы другое, да, но я начала с проекта, который стал уже ежеквартальным, очень большим проектом, который уже признан на России, и не только, и расширил свою географию, донор. Почему именно с этого я начала деятельность фонда? Потому что я вернулась в прошлое. Что было нужно нам, когда случилась авария? Нам нужна была кровь. И кровь сдавали все, кто могли, всем города. Я думаю, с этим проектом мы не только озвучиваем проблему травматизма на дороге, да, но и пополняем банк крови независимо для этого направления случаев, либо для других. Ну а теперь я могу с гордостью, наверное, сказать, что наш проект вошел в каталог лучших социальных практик Российской Федерации в области охраны здоровья населения окружающей среды. Я уверена, что нашим проектом мы смогли спасти не одну жизнь. Наш разговор с Оксаной Николаевной продлился около 2 часов. Мы выражаем безмерную благодарность и уважение этому сильному человеку. Безусловно, с таких людей нужно брать пример.